А в Алекминске встреча ветеранов стала не просто поводом собраться вместе. Своими рассказами и воспоминаниями старожилы попытались передать опыт и переживания лет Великой Отечественной подрастающему поколению. Более подробно о мероприятии узнаем у нашего корреспондента Елены Фаст. К 9 мая доброй традицией стало встречаться тем, кого коснулась война. Все меньше остаются с нами очевидцы. Мне было 12 лет, война началась. И все ушли, мужчины, все ушли на фронт. Остались и мы, дети, да старики. Вот. И с нас спрашивали, мы вставали, вот я, например, знаю, что косила, гребла, там, копешки возила. Вот. И с меня требовали как со взрослого человека. Поэтому столь важны эти встречи, и не только между собой, но и с подрастающим поколением. Им, юными, полными еще сил, сложно представить, как жили их прабабушки, как сложно приходилось не только на фронте, но и в тылу. Этот праздник, он напоминает о той победе, которую зарабатывали потом и кровью те самые ветераны, которые присутствуют на этом празднике. Этот праздник напоминает нам, что значит человек и на что он способен. У меня есть родные, которые пережили эту войну, прабабушки, дедушки. Но мы иногда вспоминаем этот день, по-своему отмечаем. На вечере в районной библиотеке звучали песни и стихи. Стихи о том времени, которые в этот миг сближали поколения. Ведь ребята уверены, память важна. Для меня это очень важная дата, и мне кажется, что это праздник. Просто мы должны помнить об этом всегда. Для меня это важно. Счастливый май, любимый край, своих солдат встречай скорее от ран обид. Мама с папой говорили о достойных про прадедушки. Я пою и просто вспоминаю о них, что мама с папой мне говорили, дедушка говорил, как они достойно сражались. Эти песни, они не имеют границы возраста. Подпевали все, и те, кто убелен сединами, и ребята. Мир на земле, солнце и ясное небо. На самом деле так мало нужно для счастья. Елена Фаст, Максим Копылов, Алекминск.